Губернаторская программа по установке новых детских площадок реализуется в Московской области уже четвертый год. В ходе ее выполнения в Ленинском городском округе появятся 4 городка для малышей. При этом 3 из них в поселениях, относящихся к территориальному отделу «Картинский». Одна из площадок возведена в развилке прямо на набережной Ощеринского пруда. Проект должен был быть реализован еще год назад, но из-за пандемии работы было решено отложить. И вот теперь здесь и еще в 2 местах территориального отдела «Картинский» родители и дети имеют новое, прекрасно обустроенное место для отдыха и игр. На сегодняшний день работы выполнены. Это деревня Мильково, деревня Слобода и поселок Развилка, дом 48. Жители очень ждали, получились очень красивые, большие площадки для детей разного возраста. Все элементы площадок выполнены из современных материалов, имеющих необходимые сертификаты, соответствуют всем требованиям ГОСТа и абсолютно безопасны для детей. После установки прилегающая территория благоустраивается коммунальными службами, освещается, затем площадка переходит на баланс муниципалитета. Здесь вообще пустырь был, и вот с детьми приходили сюда отдыхать, и просто прогуляешься, а здесь они играют, можно там... Родители посидят вот около пруда, а здесь... И вообще в домах здесь нет площадки. Производство всех элементов детских площадок, начиная от болтов и заклепок, заканчивая прорезиненным противоударным покрытием, располагается в Подмосковье. На установку каждой такой площадки уходит не более 3 недель. На территории отдела «Картинский» также активно реализуется муниципальная программа благоустройства придомовых площадей. В совхозе имени Ленина, конечно, идет реконструкция спортивной площадки и детской площадки. И в поселке Развилка еще предусмотрено у нас комплексное благоустройство 25, 26, 27, 28 дома. Будет выполнено благоустройство еще 41, 42 дом в поселке Развилка, 43, 45. Перед тем, как начнутся работы, их регламент и детали обсуждаются с местными жителями. Все мероприятия по благоустройству планируется завершить до конца летнего сезона.